роскошь для меня — это собственная мастерская. Небольшая, но очень уютная, в межэтажье, наполненная светом и цветом. Я каждый раз, находясь в ней, ощущаю, что моя мечта сбылась. И очень этому радуюсь. Еще роскошь — это хохот девчушек. А еще роскошь — это давать возможность проявляться и явить миру все свои фантазии. Собирать букет из одуванчиков со своей дочкой. Для меня это тоже была большая мечта. Быть мамой и создавать.